И брела она по тихому полю, ни паханому, ни хоженому, косы не знавшему. Оступаясь, соскальзывая, будто по наледи, она поднялась на железнодорожную линию, зачастила по шпалам. Шаг ее был суетливый, сбивающийся. Насколько хватало взгляда! Степь, немая, придимо взявшаяся рыжеватой шерсткой. Людей не было, птиц не слышно. Скот отогнали от предгорья. Поезда проходили редко. Ничто не тревожило пустынной тишины. В глазах ее стояли слезы, и оттого все плыло перед нею, качалось, как в море. И где начиналось небо, где заканчивалось море, она не различала. Дышать ей становилось все труднее, будто поднималась она по бесконечной шаткой лестнице. У километрового столба она вытерла глаза рукой. Полосатый столбик порябил и утвердился перед нею. Она опустилась с линии и на сигнальном кургане отыскала могилу. Может, была когда-то на пирамидке звездочка, но отопрела. Могилу затянула травою проволочником и полынью. Она опустилась на колени перед могилой. «Как долго я тебя искала!» Ветер шевелил полынь на могиле, но это там. Дальше было все мертво, все остыло, а здесь шевелилась пугливая жизнь. Скорбно шелестели немощные травы, похрустывал костлявый татарник, сыпалась сохлая земля. Она развязала платок и прижалась лицом к могиле. «Почему ты лежишь один посреди России?» И больше ни о чем не спрашивала. Думала, вспоминала. Могильный холмик скоро окропила травою. В одно дождливое утро размокшие комки просек тюльпан. Подражал каплею на клюве. Открыл розовый рот. Корни жилистых степных трав ползли вглубь земли, нащупывая мертвое тело в неглубокой могиле. Уверенно оплетали его, росли из него и свели над ним. И, послушав землю, всю засыпанную пухом ковыля, семенами степных трав, она виновато сказала: «А я вот живу, ем хлеб, веселюсь по праздникам». Низко склонившуюся над землей седую женщину с уже отцветающими древними глазами засыпала пороша семян. Солнце клонилось за горбину степи, и она почему-то решила, что он умер вечером. Вечером так хорошо умирать.